Привет всем! Ну вот, у нас утро. Мы уже позавтракали и все остальное. Оделись, помылись. Папа у нас с детьми там сейчас подготавливает велосипеды внизу, чтобы мы поехали. Вот, чтобы мы поехали покатались на велосипедах. Ну, я покажу. При солнечном дне какой у нас вид с квартиры. Вот, какая красота, красота, красота. Ветер очень сильный, конечно. У меня проснулась аллергия. Почему, не знаю. Это редко, когда у меня бывает аллергия. Видимо, от ветра что-то приносит какой-то, что сейчас цветет, не знаю. Ой, вон далекий корабль где-то. Навряд ли будет видно. Конечно, очень красивый утром такой вид. Вот, ну что. Я спускаюсь тоже к деткам и к папе нашему. И пойду наверх кататься. А вот наше утречко какое на морях. Все на велосипедах. Ой, ну какой ветер, конечно, сильный, очень сильный. Зайчики, спускайтесь, аккуратно, Алис. Аккуратно, мой котик, вот так. И там вот тоже аккуратно, смотри, Алис, здесь большая горка. Осторожно, переходи, давай. Аккуратно, Алисенок. Поехали, налево. Погода такая хорошая, не холодно, не жарко. И так хорошо, так спокойно, без туристов. Мы их так не любим, туристов. Мы сами туристы, но мы не любим, как много туристов. Ой, море. Сосумбу, пахнет где-то вкусно. Море, красота. Зайчики, после обеда пойдем на море. Сейчас пойдем на рыночек. Бонжур. Вода. Они не евро 50, с ума сошли. Конечно, здесь цены будут сейчас в 2 раза, даже 3 раза дороже, чем везде. Так, где тут вода у них? Смотрите, бутылка воды. Охренеть. Так, что тут у нас? Али. Здесь классно, здесь именно для велосипеда вон дорожку целую сделали. В этом отношении очень хорошо, конечно. Люди гуляют. Обратите внимание, в основном все старички, которые на пенсии. Молодежь, как мы, очень мало, которые с детьми. Алис, направо уходи, направо, Алиса. Направо, Алиса. Мы сделали большой сон час. Нас пора 2 часа. Старый, он уже погиб, его больше нету его, Алиса. C'était un tout vieux, avec une grosse barbe rousse. C'est un pirate. Пират.
получилось. Папочка у нас не покатался на кайте, потому что ветер очень-очень большой. Да, ему страшно Барберус. Oh, il faisait peur. Страшно Барберус. Ну вот мы пойдем посмотрим. Ben, on n'a jamais vu quelqu'un redescendre du château alors. On va essayer, nous, hein. Вот, так что мы решили поехать, но лучше всего посмотреть замок, развалины замка этого Cheval. пирата. Regardez, il y a un lama. Il y a Мы des lamas. проезжаем мимо животных. Regardez là, qui est couché là. Смотрите, здесь Это лама. ламы есть. T'as vu, Jam? Джамки, Софи. Сейчас беру туда Джама. Il n'y a pas de chameau, non? Il y a des chevaux, là, il y a une biquette. Regardez là, la petite biquette. Смотри, здесь много всего. Всякие лошадки красивые. Et des dadas. Bonheur de Василиса. Si elle était là, mon avis. Hein. Eh ben, je suis femelle moi aussi, non? Я говорю, что Джам, от него иногда прямо такая вонь страшная стоит. И одно мне смеется, говорит, такую вот они выбрасывают фенол, чтобы притягивать женский плод, женский род собак. Я говорю, значит, и меня притягивает. Значит, потому что я что женщина, правильно? Собака, кошка или просто женщина на двух ногах, я же чувствую этот запах. Смеется с меня. Издевается муж надо мной, издевается. Вот, так что мы поедем смотреть замок пирата. Так что много ветра, на пляж пойти не можем. Пирата! На пляж невозможно пойти, потому что там Quoi? Oui. потому что там песок очень сильно летит в глазки, никакого удовольствия не будет. Так что мы сейчас поедем лучше посмотрим замок по путешествию. T'as vu les voiles d'ombrage là? Тут здесь корабли. Этот корабль уже не знаю сколько лет строят, восстанавливают по бывшим рисункам, по-моему. Это канал, который можно и до нашего города доехать на этом канале, доплыть, точнее, на этом канале. Canal de la Romie. Comment? Route de la Romie. De la route. Оп. Красиво, конечно. Оп, оп. Merci, madame. Ah, c'est un... C'est une... А это ведь здесь выращивают рис. Сейчас его убрали, а потом здесь его посадят и зальют водой. Будет вода стоять. У нас есть специальные штуки, чтобы воду заливать. Ну, какой дом красивый, замок.